Вроде включил. Я Джеймс Франко, а я Сатроген, привет. И мы сидим в бункере. Майя обещали конец света. Этих майя вообще, блин, кто-то видел? Чем мы их слушаем? Сам не в курсе. Чтоб их всех. Но самая подстава, у нас летом фильм выходит. Нет, подстава, что будет конец света, но да. Короче, фильм никто не увидит. Он смешной, там про конец света. Мы заготовили одну сцену, чтобы оставить потомкам. Ну и что теперь делать? Пипец всему свету! Зачем тебе пушка? Стреляй уже! Раз, два... Я хрюкаю, когда дрочу, а ты нет? Мой конец сильнее меча! Нет! Трава моя, усёк! Моя! Как будем дрочить? Не смотри на меня! И ты не смотри! Ты первый начал! Зачем я тебя позвал? Сладких снов, Франко. Я люблю тебя. Чего? Франко! Проснись и пой! Народ, подъем! Дэнни жив! И сейчас все сожрет! Как жизнь, Дэнни? Прекрати! Все путем, я на всех приготовил! Ты чего? Это ж последние запасы! Погоди-ка. Я все понял. Вы кислотой упоролись. Крейг без штанов. Словил приход, начал плясать, все тут потом залил. У тебя губы белые, Франко. За щеку брал? Джона все видел и дрочил. Джей, а ты тут тоже был? Рад видеть. Дэнни, мы не упоротые. Никто ничего за щеку не брал. Чтобы Джеймс Франко не брал за щеку. Вы точно все под кайфом. Ты ничего со вчера не помнишь? Дэниел, лучше тебе не вставать. Вчера был серьезный замес. Многих уже нет с нами. И кого же ты тут нет? Брат, Сигел умер, Крамхольч умер, Майкл Сара умер. Вот насчет последнего никто плакать не будет. Ты что, Дэнни? Майкл Сара умер. Вообще не смешно, друг. Серьезно, не смешно. Сет, ты сейчас сыграл лучше, чем в последних шести фильмах. Вот если б так в «Зеленом шершне». Джона, ты чуть Оскара не схлопотал. Только не вижу эмоций. Их нет с нами. Многих уже нет с нами. Их и правда нет. Уже лучше, почти верю. Мы, по-твоему, прикалываемся? Это что за хрень? Какого лешего? Бог ты мой! Конец света! Ну, короче, мне пришлось выпить свою мочу. А чё канает? Следующим летом.